Дороги, город, магистрали и дома. Гусары в окна бесполезная тюрьма. С зеленым яблоком железо запоет. Ты станешь слаще, а я пропала без вести в японских лагерях. Пропала к молу бензиницею в руке. Я застывала в ожидании тебя. Неблагодарна с тобой. Устроил сегодня этот вечер. Я не знаю, вот тут звали Деда Мороза, это точно была не я.
Но мне нравится это все, конечно, очень нравится. Это вода? Ой, подождите. Подождите с розами, вы же не торопитесь спать, правда? Купаться поздно. А, у нас... Я тоже хочу купаться. Не меньше, чем вы, кстати. Мне кажется, я тут мокрее, чем вы все вместе взятые. Представляете, на меня. А, у нас такое есть понятие «зеленый концерт». Ну, это когда мы там шутим, последний концерт в туре. Ну, там барабанщику можно муки насыпать, чтобы он... Вот. А как-то мы нашему бас-гитаристу, которого звали Федор Васильев, вместо воды налили в его бутылку водки. И он такой, бывает, только он об этом, конечно, не знал. Вот, а он такой был очень правильный и считал, что... И правильно, кстати, считал, что потеть во время концерта ни в коем случае не позволительно, поэтому он весь концерт не пел до определенной песни. Ну и вот после мы же все это знали, после определенной песни, это была песня «Асфальт», он брал бутылку со своего комбика, так замахивал и выпивал. А у него такие глаза были, знаете, они чуть-чуть были такие широко расставлены. А, и вот понятно, что сейчас он выпьет, и мы все на него смотрим, так замахивает, тут длинные волосы такие были, в круизе играл когда-то. Замахивает и пьет, и у него глаза, я вижу, как отсюда уезжают на затылок. И он не может понять вообще, ну что это, то есть он не может поверить точнее. И он посмотрел и пьет дальше. И теперь я всякий раз, когда мне наш Максим так предлагает бутылку, я так смотрю на нее, да не, все вроде нормально, я тут коньки отбросил. Со мной не пошутишь. Не, со мной, конечно, пошутишь. Надо мной тоже шутили. У меня есть такая песня с припевом «Страха нет, одни небеса». Вот, а я очень боюсь мышей. Ну и вот на этой песне наш прекрасный администратор Боря выпустил... А, бывший. У меня все бывшие. Вот я не знаю, кто это говорит, но вот просто я готова поцеловать этого человека. Прям не в бровь, а в глаз. У меня, вы знаете, в этой жизни, вот в этом году, все, сука, бывшие становятся. Я вот все думаю, это моя карма какая-то. Я ж не самый плохой человек, елки-палки. Ну, немножко, может быть, у меня такой несносный характер. Но у кого он из нас сносный? Покажите мне этого человека, покажите мне этого ханжу. Кто скажет, что у него отличный характер, что его всегда терпят. Вот, ну, я не понимаю. Может, не везет? Лирическая, поехали. Ложусь на дно и замирая без дыхания соль горчи. Киты не могут друг без друга. Помолчим, помолчим. Ложусь на дно и погибаю. Ты плывешь в чужой воде. Твой курс Нордос тебя ведет к другой звезде. Как пусто здесь, не виден свет. Меня здесь нет, и песен нет, не слышен звук. Грусть.